Пасову Сергею Чернобыльцу Добрый день Чернобыль, 87-й год 57 выездов на станцию Третий блок Что это такое, кто был в Чернобыле, знает Героем себя не считал, не считаю Но хочется сказать господину Азарову у меня не льготы. Льготы вот здесь, здание напротив, которые зарабатывают в тяжелой геморройной обстановке. Проминая стулья, через которые корни прошли уже. Вы пробовали попасть на прием к господину Вилку? Он не ходит на прием, он чхать на вас хотел. На здоровье, господин Вилку. Вы с этого кресла пересядете в другое. В крайнем случае надеетесь. Для меня ключевое слово не льготы. Первым словом перед льготами стоит имеет право. Вот я имею право. И за свое право я перегрызу глотку любому. Вилкову, Азарову, Янукуличу. А то, что мне говорят, ребята, давайте мирно, когда на меня нападает стая собак, я не мирно с ними действую. Я бью их в рыло с насака. Если вы хотите объединяться, объединяйтесь. Эти люди понимают только силу. По-другому они не будут вам идти навстречу. И не пойдут никогда. До свидания. Желаю всем удачи.